Лучшее на свете. Наталья Забила. Российский край, моя земля, родимые просторы, у нас и реки, и поля, моря, леса и горы, и север есть у нас, и юг. Сады цветут на юге, на севере снега вокруг. Там холода и вьюги. В Москве ложатся спать сейчас. Луна глядит в оконце. Дальневосточник в тот же час встает, встречая солнце. Российский край, как ты велик! С границы до границы и скорый поезд напрямик в неделю не домчится. Звучат по радио слова, им дальний путь не труден. Знакомый голос твой, Москва, повсюду слышен людям. И рады мы всегда вестям о нашей мирной жизни. Как счастливо живется нам в своей родной отчизне. Народы, как одна семья, хотя язык их разный, все дочери и сыновья своей страны прекрасны, и родина у всех одна. Привет тебе и слава, непобедимая страна, российская держава.